Ответьте на вопросы. Where do you have lunch at home or at school canteen? Где вы перекусываете в обед, lunch? Дома либо в школьной столовой. What do you usually have for lunch? Что у вас обычно на lunch? Why it is so difficult to gather the whole family for dinner on weekdays? Почему так сложно собрать всю семью на обед в рабочий будний день? What does your dinner usually begin with? С чего начинаете ваш обед? How many courses does your Sunday dinner usually consist of? Сколько приемов смен блюд, то есть первое, второе, третье, ваш воскресный обед состоит? What kind of soup do you like best of all? Какой вид супа вы больше всего любите? What did you have for the second course yesterday? Что вы ели вчера на второе блюдо? Why you don't sleep after dinner? Почему не спите после обеда? Why must supper be a light meal? Почему ужин должен быть легкий? Is supper a light meal in your family? Ужин у вас легкий прием пищи в семье? When do you have supper? Когда ужинаете? What's your supper usually like? На что похож ваш ужин? Do you usually have a light supper or do you prefer a big one? Вы все-таки как? Слегка ужинаете, либо сильно? What do you do after supper? Что делаете после ужина? Why don't you go out for a walk after supper? Почему вы не ходите прогуляться на прогулку после ужина? We are just going to have dinner. Мы как раз собираемся пообедать. Will you have dinner with us? Вы пообедаете с нами? I haven't yet had dinner. Я еще не обедал. With pleasure, с удовольствием. What did you have for lunch? Что у вас было на завтрак? It's alright. Ничего, все в порядке. I'll treat you to something tasty. Я угощу вас чем-то вкусным. Hello, John, come in. Привет, Джон, заходи. Hello, John. We are just going to have dinner. Will you have dinner with us? Заходи, Джон. Мы как раз собирались обедать. Присоединяйся. Thank you, I haven't yet had dinner. Отлично, я как раз не обедал. Have a glass of juice. Стаканчик сока. Thank you, спасибо. Is dinner ready, Mary? Обед готов, Mary? Yes, it is. Help me lay the table, please. Да, уже. Давай накроем стол. With pleasure, с удовольствием. Peter and I had lunch together today. We went to a cafe. Питер и я, мы сегодня имели ланч. Мы ходили в кафе. What did you have for lunch? Что было на ланч? Roast beef and potatoes. Жареная говядина и картофель. What's the matter, Mary? Что такое, Mary? Well, you're going to have roast beef and potatoes again. Что? Ты собираешься опять есть жареную говядину и картошку заново? Oh, it's alright, I like roast beef and potatoes. Ну, подумаешь, мне нравится жареная говядина и картофель. Okay, and after dinner I'll treat you to something tasty. Хорошо, после обеда съедим что-то вкусненькое. What is it? Что это? We shall have a delicious chocolate cake for tea. I have made it myself. Мы будем иметь вкусный, деликатесный шоколадный тортик к чаю. Я сама его сделала. Oh, great, we haven't had a chocolate cake for a long time. Хорошо. Давно мы не ели такой шоколадный тортик на протяжении длительного времени. Take another helping. Возьмите добавки. I've had enough. Наелся, напился. Have some jam. Возьмите варенье. Which do you prefer? Что предпочитаете? Another cup of tea. Еще чашечку чаю. How much sugar do you want in your tea? Сколько вам сахара в чае? To put on weight. Набирать вес. Take another helping of the salad. No, thank you. I've had enough. Your salad is really delicious. I haven't eaten any sausage. Возьмите еще салата, спасибо, все, хватит, наелся. Салат действительно вкусный. А вы еще сосисок не ели? No, thank you, I mustn't overeat, I don't want to put on weight. Не, все, хватит переедать, это вообще потолстею. What will you drink, tea or coffee? Что будем пить, чай или кофе? Tea, if you please. Ну, если можно, чай. Have some jam, please, варенье. Thank you. Oh, delicious jam. Спасибо. Вкусное варенье. Take some pie. Пирог. It won't do you any harm, I'm sure. Оно не сделает вам вреда, все-таки съешьте. You are very kind. I really think I'll take a little piece. I like your pie very much. Вы очень добры. Ладно, возьму маленький кусочек. Мне нравится ваш пирог очень сильно. Another cup of tea. Чашку чая сверху. Thank you, I think it will. Да,
Давайте еще. Лемон, лимон, yes, please. Да, пожалуйста. How much sugar do you want in your tea? Сколько ложек сахара в ваш чай? 2 spoonfuls, please. Две полные ложки, пожалуйста. Here you are, help yourself. Вот оно, угощайтесь, спасибо. What about having a bite? Как насчет того, чтобы перекусить? Let's drop into this small cafe. Давайте заглянем в это маленькое кафе. What will you order? Что будете заказывать? I can offer you sliced cucumber with sour cream. Могу предложить вам огурцы, нарезанные ломтиками в сметане. I prefer tomato salad. Я предпочитаю салат из помидоров. Работая учителем, иногда кажется, что это похоже на инструктора по строевой подготовке в армии. То есть надо вечно гонять людей. Но в конце вы пройдете путь, поверьте, нету слова «не могу». Вам кажется, это иллюзия. Вы сами себя раскрутили воображение. То есть вопрос, сколько слов за неделю вы можете выучить по-английски? Вы в растерянности. Я скажу ответ. 100 слов вы выучите. Я лично могу выучить 500 слов. То есть за месяц я могу выучить 2000 слов. Просто я знаю пути, и с вами я поделюсь. Потому что если вы будете моими учениками, то мне придется делиться. Всего наилучшего и goodbye.